Инициатива возникла у мальцов, которые прошли первую и вторую мобилизацию, когда э, начали возвращаться ребята, ранения, травмы все физические. Вот, как бы там занимается, есть программа там, психология, которая занимается именно психологической реабилитацией бойцов. Вот, Но ну, многие как бы, пришли к тому, что нужна физическая реабилитация, тренажеры, там, бассейны, все, все, что возможно. Появилась программа городская ⁇ Помоги себе сам вот, ⁇ которая там включает в себя всякие массажи, которая включает в себя бассейны. Там всякие его терапия, и рудотерапия. Как бы, ну, все, все это работает, все это, все это работает. Тут также там тренажерный зал, также там, медакадемия бассейна дают. Там нас пускают тогда, когда у них есть возможность. Вот, это среди дня, ну, люди работают, как бы, ребята все заняты, кто-то кто еще проходит комиссию в госпитале, кто-то как бы уже на грани демобилизации. Стали искать, где это, кто, это, кто нам может предоставить это помещение. Люди отозвались, мы сказали, пожалуйста, приходите, занимайтесь для вас. Планируем как бы, организовать здесь и в разных районах города, чтобы это было в удобное время. Для снова, то есть многих развивать на сюда и вверх вниз. Вот такая штучка называется. Ну, после, я не знаю, как по научному но ну, по старой памяти знаю. Сам себе не сделаю, никто, никто ничего, ничего делать не будет. Это мое мнение. Наша задача в том, чтобы это не пошло по бумагам, чтобы это было в реале. Здесь у нас как бы, занимаются и волонтеры. Здесь сюда мы приглашаем также и жен наших бойцов, и детей наших бойцов. Тренера нет технически, как бы сами так, из прошлых, из давних, из юности, воспоминаний. Кто-то кто где-то чем-то занимался, кто-то куда-то ходил. Я понимаю, что, скорее всего, когда люди занимаются правильно и нормально, то они этого не делают? Да, нет, но ну, это, да? Хорошо, удобно. да много удобно. Пусть не столько силовое усилие, но разрабатывает немного сустав, то есть, Голь на хитро. Да. Сейчас в отпуске по восстановлению здоровья. Ну, был очередной обстрел, как всегда, минские перемирия. минские перемирия. Да, минские перемирия полные, вот так сказать. Стрелял танк 120-й, миномет. Недалеко я разорвался танковый снаряд. Ну, Последствия этого разбила руку, кость разобила на три части, разбила головку, кости, сустав, сухар. Ну все, в общем. Восстанавливаемся. Не разгибается и не сгибается. Хотя бы что-то с ней сделать, хотя бы в этом диапазоне. Буду ходить каждый раз, потому что ну, удобно выполнять некоторые вещи. То, что дома иногда не хватает. Как это сказать? Силы воли, что ли, лишний да. раз стать, себя заставить. А тут пришел, ну и позволяют все-таки средства, возможности. Тяжело сюда затащить. Вот именно тяжело затащить. Ну, там, ну выходные, не лень. Лучше там ну, дома пиво. Не. Не, давай два часа приди, позанимайся, правильно. Потом делай, что хочешь, веди себя там бодренько. Как бы мы за, за здоровый образ жизни. Лучше находиться где-то с кем-то в компании, чем... Психологически легче это все переносить, когда ты чем-то занят, когда ты с кем чем там дома сидишь и мысли нехорошие в голову,